Порой кружу, и он ворча, и морча, подстраиваясь, диктует мне, а дальше в тусе эмоции взором взлетают. Здесь прошлое, а вновь вышел веки былых обид и сбоев, забирая и ворки счастья. Бережно ходи. Сюда понимаешь рая, искать не надо. Я была в А второе, в Осторожнее будь, дай руку. Это лестница сомнений. И есть путь прямой, но если ищешь суть, то только так. Закончили эти ступени, взгляд на них, убежище тревог, вы увидите страх под паутином, бы там, только от него навеки не избавиться. Отсидываются, похваливаются, где прячется тоска, В объятиях разбывшихся желаний, В этом зыбком замке из песка Построились иллюзии и планы. Дон Гомес живет с детство, так и не сумела пройти в и стала взять заботу прибегала в его один из сказок и чудес. Чтобы распахнуть глаза от удивления, на мир одной и сердца. А если плакать, слишком замерение. Там в глубине человеческий закон. Там придавили грусти и печали, ты с ними подсыхал моим знаком. Не будем их тревожить. В этом зале немного музыка звучит. Танцует страх. Пойдем, здесь слишком жарко иди на свет, клини вон лучи, запущие, манящие, дары. Сам, да, нежно, можешь взять ее с собой, не бойся, у меня ее так много, что хватит всем. Не трогай дверь, постой, Поскольку... я не знаю, затем не мог порога, я спрятала в свете своей, этих окон не видали при Мои мечты на свет и И если уж порой не до сна, иду сюда. Мы за чашкой чая придумываем завтрашние дни И сразу рисуем на обои. Эти окна звездные огни заглядывают. Чувствуешь, по хуям здесь слышат стены. Это дом надежды и веры. Ведь они не разделимы, Бывает плохо так, не пить, не ешь, Придешь сюда, и больно проходит мимо. На этих компрессорах цвета, А вечно и мысли спорят, Раскладывать пыталась там и стол, в этом коридоре шкафы, Где я храню лежалый слов, Порвали подвале тайны, Здесь точек, Которые знают, что все покрытие слов. А в этот годик, что не точек, мой ангел, свой мудрый, чтоб не мои промашки и успевать не увидеть, а кто Ну что ж, пожалуй, дальше мы не пойдем, мой милый Бедарин. Вернулся до Рада будет. Ты хочешь знать, где комната любви? Нет, комната у меня.